Здесь важно на старте понять свою собственную реакцию. Просто берешь и сам проговариваешь эту цену. $250. Хорошо. $1000. Уже в голосе нотки дрожания, уже страшно проговорить саму эту цифру. Если страшно, значит идешь по ступенькам. Сначала закрываешь по $50 за рекламную кампанию, потом по 100, потом ты понимаешь, что ты пашешь на человека за $100 несчастных, ты приходишь в следующую встречу и говоришь 1000. Человек говорят, ладно, ладно, я понял, потому что 1000, потому что ты знаешь, это стоит косарь, ты знаешь, что это больше стоит, что ты будешь пахать и крутой результат человеку сделаешь. Поэтому тебе уже не страшно дальше называть вообще любые цены. Но на старте, что вырежете отсюда что-нибудь вкусное. Было ли вам страшно первый раз клиенту называть какой-то высокий действительно чек или высокую стоимость своих услуг? Было ли вам страшно? Пишите ситуацию в комментариях, поделитесь. Мы будем использовать этот опыт, перенимать и другие коллеги, чтобы уже на новый уровень выходить. Да, лайк ставьте, подписывайтесь на канал. И есть важный вопрос, который возникает у вас только тогда, когда первые клиенты от вас отказываются. И они говорят, нет, спасибо, всего доброго. И у вас заключается он в том, что а почему люди отказывают, почему они не покупают, казалось бы, этот классный, по правилам сформирования цен, сформированный продукт. Делюсь осознанием, на которое мы потеряли, недозаработали горы денег, действительно. Это о том, что человеку на старте нужен абсолютно третий продукт, который вы не составили, которого нет в вашем, не знаю, на вашем сайте, нет в вашем предложении в принципе. Почему? И вот делюсь осознанием. Человеку нужен продукт-конструктор, человеку нужен продукт особенный и уникальный. Сейчас разберем на очень простом примере. Ваша задача представить, что ваш продукт действительно банка пепси-колы. Как там она рисуется? Они вроде бы похожи. Банка пепси-колы. Почему банка пепси-колы? Потому что у нее есть конкретные характеристики, составляющие цена. Вы цену определили, но вам важно понять, что здесь есть миллилитраж какой-то, какая-то железная банка, какой-то состав, вода, примеси и так далее. Есть конкретный перечень того, что человек покупает и что он получает, в итоге заплатив вам $2 за эту банку. То же самое важно сделать в вашем продукте. Когда вы формируете цены, пропишите конкретно, если вы там фотограф, у вас есть два варианта фотосессии, первая или вторая, там, семейная и одиночная, на час и там, на 2. Пропишите, что туда входит. И сформировали вы цены по нашим предыдущим технологиям. Вы таргетолог, то же самое, аналогичное мышление включаем, сформировали список, перечень того, что входит в ваш продукт. Когда к вам приходит клиент, каждый раз задача действительно подобрать для него его продукт. Если вы на самом старте, вы не знаете, какой из них действительно больше покупает, какой на самом деле нужен клиенту, ваша задача всегда делать третьим продукт-конструктор. Вы кусочек берете отсюда, кусочек от банки железной, и вот это спаиваете все вместе в тот самый идеальный продукт, который нужен и за который готовы платить ваши клиенты. У каждой вот этой микрострочки есть своя цена. У банки есть своя цена, у воды есть своя цена в пепси-коле, и у вашего продукта также. И от нас клиенты отказывались очень часто, потому что мы им давали два варианта развития событий, ни тот им не подходил. Они хотели какой-то альтернативный третий, где есть кусочек того, что мы даже не знаем, но они сами туда дописали. Мы это досчитали, и тогда это действительно ценностное предложение. Эта техника называется конструктор, которая поможет вам понять своего потребителя и предложить ему то, за что он действительно будет готов платить, и заработать вам и помочь ему. Продуктовую линейку, детальное формирование цен, как это действительно составить так, чтобы покупали на 10 из 10, мы разбираем на нашем обучении и на бесплатных эфирах, приглашение на наш бесплатный мастер-класс под видео, и на нашем платном полноценном образовательном курсе по настройке рекламы Facebook, Instagram. Переходите, ссылка под видео. Я никогда не говорю своим клиентам точную сумму за услуги. Я говорю, у меня стоимость услуг в таргетированной рекламе от $300 до $3000 в месяц. Расскажите, что у вас и почему. Зачем я так делаю? Мне приходит интернет-магазин, и приходит человек, который продает антисептики. У того один товар, у того 10 тысяч товаров. И я называю каждому, как сформировал, там по $300. Вам $300, вам $300. Здесь за $300 горбачусь весь месяц, не вылажу 24/7. Здесь уделил 2 часа, в принципе, за все 30 дней. Поэтому формируйте правильно цены, используйте такой же скрипт у себя. Если вас просит клиент, назови цену. Ты говоришь 300-3000, я не знаю, что у тебя, поделись, какая задача, какие клиенты, какие кейсы, что там вообще делать будем.
Таким образом, вы себя не подпишете на какой-то необъятный объем работы задешево. И еще и клиенту поможете выбрать офигеннейший продукт. Пользуйтесь. Клиент не хочет и не должен тебе ставить их задания ни на таргет, ни на что-то остальное. Он хочет продукт купить, в который входит понятный, конкретный список. Он, кстати, тоже есть такой момент. Люди, многие клиенты не понимают, за что они платят таргетологу. За что $300? А когда ты ему показываешь составляющую продукта, аналитику ты там делаешь, таблички заполняешь, ведешь, отвечаешь, креативы делаешь, тексты прописываешь, группы, у него новые вопросы вообще. И вы гораздо больше клиентов денег заработаете, меньше сольете. Лайк ставьте, подписывайтесь на канал.